Сегодня, наверное, наиболее актуальная задача перед исполнительной властью нашей в городе – это подготовка к зиме. Мы провели здесь ряд совещаний, и сегодня у нас будет совещание с руководством ТЭЦ. Это основное подготовиться и нам самим, и нашим теплоснабжающим предприятиям, это ТЭЦ и СТК, подготовиться к зимнему периоду. Наибольший вопрос сегодня, это, конечно, по ТЭЦ. Значит, был один из заместителей, ездил и был на встрече с ЗУКО, по крайней мере, озвучили эту проблему. И я поеду в командировку на следующей неделе специально для решения этих вопросов. Этот вопрос и вопрос по децентрализации. Из других вопросов, ну вот сейчас погода уже устанавливается, и мы начинаем уже работы по значит, восстановлению э, дорог, значит, по ремонту кровель. Ну и администрации, вы знаете, что решением Верховной Рады и президента Украины. Области выделены изрядные деньги, которые тоже пойдут для улучшения жизни в Луганской области. Это э, масса тех наших проектов, которых мы раньше озвучивали. И вот э, я думаю, э, с помощью, так сказать, вот этих вот субвенций этой мы будем эти вопросы и эти работы начинать выполнять. Сумма на Луганскую область более 1 миллиарда гривен. Вот, и, конечно, изрядная часть пойдет на город Северодонецк.